Более 40 природных пожаров ликвидировано в России за прошедшие сутки. Об этом сообщили в авиалесоохране. Сейчас крупные очаги зарегистрированы на территории Тувы, в Забайкальском крае и Бурятии. В целом на них приходится около 12 тысяч гектаров горящего леса. В ликвидации возгораний задействовано около 1500 человек, 308 единиц техники. Ежедневно 40 вертолетов и самолетов вылетают на тушение пожаров и на авиационный мониторинг.